И кто это ходит к нам во двор? А? И забор высокий, чтоб чужие коты не ходили. Филя, ты что, кошку привел? Филя, разве можно так, а? На хоздворе они тут, понимаешь ли, шуры-муры крутят. Филя, ты себе нашел по цвету? А тут у нас петухи наши. Кися, ты откуда пришла? Рассказывай. Филя, ты кого привел? А? Красивая кошка, но это же не наша кошка. Филя. А если собаки мои выйдут во двор, они же его погонят сейчас? Сразу же. Привел мне красавицу. Худющая, господи. Покормить его, Филя? Я думаю, пока я мясо размораживаю, раз он сюда ходит, он прекрасно кушает уже. Да, да. Так. Что ты мякаешь? Что? Вот так ты через дрова ходишь, да? Филя тебя запозвал сюда. Ай-яй-яй-яй-яй. Этот Филя получит. Попугай, а как вы насчет нового кота? В нашем. Мягкает. Ну что, домой уже хотите? Гуляйте еще. Погода еще. Это для черепах холодно, что-то солнце светит, но не греет сегодня. А для вас нормально. Да? По коду еще дома даже папа не вытащил. Говорит, еще холодно. Да? Только арх. Филя, куда ты делся? Нету Фили. Пойдем, ладно. Раз я уже на улице, посмотрим Соню. Соня, ты не пойдешь попугаем, пока ты не съешь свое мясо. Потому что я туда его не ложу. Вон его курочка лежит, цыпленок. Видите? Не ел. Засранец. Вот поешь и пойдешь в большой вольер. А так я туда тебя не пущу. Мясо я туда не положу. Так что сиди здесь. Отдыхай. Филя, так что ты его зовешь сюда? Ты мне расскажи. Где ты нашел этого кота уже? Дома. Что ты загулял с чужой кошкой? А, Филя? Ходит, ластится. Филя, так красиво делать? Куча кошек дома. А говорит, не очень красиво. Ну что делать, у нас такой кошки нету. Такой расцветки, да, Филя? Филя, нет у нас такой кошки? Говорит, нет. Так, ведите себя прилично, скоро кокоду придут. Сейчас потеплеет, немножко распогодится. И у вас будет веселее, не будет орать. Кричать, поднимать настроение. Иди сюда. Иди, мой маленький. Филя, иди сюда. Очень послушный. Я тебя зову, Филя. Дворовой кот. Коты еще не вышли на улицу, а этот первый. Первый, иди сюда. Ой, ой, ластится. Где там твоя кошка? На дровах уже. Мявкает он. Зовет его.
Зовет она тебя, да? Филя. Да, сидит там на дровах и зовет тебя. А он ее приглашает сюда поближе, по двору, в середину. Что ты там мявкаешь? Иди сюда уже. То Филя тут страдает, ходит. Филя, вот он. Видел Филя? Мявка этот зовет Филечку. Филечка говорит, я буду лучше с мамой. Лази. Эти такой красивый у меня. У меня свои коты есть косые. У меня такие красивые косые. Ой, красивые. Иди, выручай свою кошку. Он тут ходит по двору, мявкает.